the eyes of the world have been glued to the city of Harran for the past 2 months, following the outbreak of a previously unknown pathogen. It is not yet clear what has caused this gruesome affliction. The local government's Ministry of Defense erected a quarantine wall shortly after the outbreak. The global relief effort's steady stream of supply drops has sustained what few survivors remain in the city. The Ministry of Defense believes more radical action should be taken to stem the tide of this virus. The question is, are there still non-infected survivors in the city as the GRE maintains? And if so, will the ministry still go through with a stated plan to annihilate the city in an attempt to wipe out the Harran virus once and for all? Whether by way of the virus or the ministry's proposed plan, one thing is certain. Harran's days are numbered. Ну что ж, всем привет. Давно не было видео. Больше полгода, а целых 9 месяцев. Очень большое время. Еще у меня не было. Были многие... Так, можешь пропустить. Были многие трудности. Всякие болезни и так далее. Но сегодня я сел записывать игру. Правда, старую, но очень интересную. Называется она Dying Light 2. Dying Light 1. Погаши свет. Ну что ж, не буду долго тянуть. Мы начинаем. Так, загрузочка. Это не то, это немножечко. Я смотрел по играть в компанию, вот это сейчас все удалим. Это прям начало, так что я ничего такого не знаю. Все, новая игра, поехали. Это я не смотрел все, что я пропустил. HUD activated. Commence briefing. Approaching Harran. Data on the subject. Kadir Suleiman. A local political figure hired to maintain order after the outbreak. His brother Hassan died in a disease-related incident before we were able to evacuate him. Suleiman blamed the GRE for Hassan's death. He stole a highly sensitive file which became his bargaining chip against the GRE, with instructions to publicize it if anything happened to him. Data on the subject. The stolen file. Jump in 10 seconds. It details the incomplete process of synthesizing a cure for the virus. If implemented in its current state, the produced substance may be extremely toxic. Now. Also, the file contains full description of the virion structure. Any attempt to use it would result in countless lives lost. It must be recovered. Я пока молчу. Further information. Current status. Suleiman sent the file to an associate unknown to us, with instructions to publicize it at his command at any time. To counter that, we instituted a citywide communication jam, preventing him from publicizing the file. Your GRE-issued radio can overcome that jamming. It is your lifeline. Do not lose it. Suleiman has since gone underground and begun using a different name. We have reason to believe he now leads one of the two main factions operating within the city. You are to find Suleiman and locate the stolen file in order to save mankind from a disaster of unprecedented proportions. Так, мы куда-то приземлились на земле. Говорил же, это не просто сломать ноги, потом краситься. Назад, все назад. Стоп. Тихо, шум их привлекает. Уходим. Whoa!
Пошли, надо уходить. Так, мне кто-то пошел помогать. Бери его здоровье. Открой дверь. Амир, нет. В самом начале мы уже активировали. Подожди, что мы готовы. Вообще, я хочу писать. Башня, это Джейд. Готовься в лазарет. Здесь парень сильной травмы головы и укусом в руку. Вот черт, Амир не успел. Нет, Амир погиб. Но со мной парень, у которого есть шансы выжить. Амир погиб. И значит, увидим. Так, а сейчас, наверное, будет то. Сейчас что-то будет. Пожалуйста, подождите. Да. Фальсимология данных не полностью, что препарат будет токсичным, любая попытка его синтезироваться придет к огромным жертвам. Файл надо вернуть. Сам щипай. Струсила? Я не боюсь. Тогда щипай. Он моргнул. Что? Опять моргнул. А вдруг он зомби? Испугались. Зомби, беги. Есть как бы шанс атак. Погодите, это надо исправить. Чувствительность мыши. Так? О, да. Используем, чтобы... мышку, чтобы осматриваться. Так. Нет, все равно большая, надо еще поменьше. Вот тут побольше, а вот тут поменьше. Теперь слишком мало. Так. Ну вот, так, нормально. Так, город. Полный зомби. Так, что вообще надо делать? Так, присесть, С. Вы в безопасной зоне. Окей. Куда мне идти? Сумку можем поскать? Нет, нельзя. Картины, что там, народ все. Так, это... видео, ну, посему кухня, да? Может что-то найти, полутать? Нет. Все пусто. Тут что-нибудь. Тоже все пусто. Опа. Включить радио. Так, тут ничего. Надо пошли на выход. Так, там выйти. Вот тут еще комнатка. Ну ладно, и точно ничего не будет. Да, все, пошли. Значит, проспал 3 дня, а теперь ты сидишь и пугаешь. Неплохо, за начало 31 неделя. В раю, где же еще? Ладно, шутки в сторону, иди в комнату 190. Босс тебе все объяснит. Что значит 31? Босса спроси. Какую 190? Радин сказал 190. Так, может что еще поговорить? Может тут что-нибудь пасхалка есть? Что я назад пошел? Нет, нету. Ладно, пошлите тогда вперед. Здравствуйте, детишки. 31. Это твой номер. Понял, спасибо, больше ничего не надо. Женщина, уже что-то случилось? Так, летать тут, видимо, нечего, да? Так, что-нибудь включить? Из-за этого погибло Амира. Потише. Черт, теперь ранетизм Амира достанется ему. Дерек. Эй, где комната 190? Наверху.
Понял. А с тобой? С тобой нельзя, да? Так, тут что-нибудь есть? Тут ничего пока нигде нету. А, Аман, ты кто? 31-й. А, да-да, как голова. Голова? Ясно. Послушай, пока мне скажет босс, ты не в списке. Поговори с ним скорее и сдвинь дело с твердой точки. А тебе прошу прощения. Чё? А, ну тут мы смотрели отсюда, да? Так, ну нам сказали, нам надо идти наверх. Пошли. Headquarters. Ну, иди нам сюда. С тобой можешь говорить? Я ищу Балса. Он здесь? А, так ты 31? Входим. Пошли. Чё-то пока никого не видно. Где босс? Тут что ли? Нет. А, я его не увидел. Так, компьютеры. Ладно. Так. Мне нужен... Это ты, босс? Что, слишком молодой? Не нравится мой возраст? Ты хотел со мной поговорить? Это лучше. Ты что-нибудь помнишь? Знаешь где-то? Это что-то типа укрытия? Мы говорим башня. Брейкин и его люди собрали его палец вместо назад до сих пор мы здесь. Убираем грузы, тащим, что плохо лежит, спасаем людей. Да, я хотел поговорить эту девушку. Потому что из нее она, ты уже обладал чьей-то кости. Кстати, твоя ампула с отсюда парабризовались. Джейд только рацию спасла. А, можем ее назад? Вообще-то, она мне нужна. Поверь мне, это не тот случай. Ладно, держи. Знаешь, от чего паркурщик держит свою жизнь? Говорит, таких как ты. Ты принимаешь антизин, парни для тебя добывали, а сам снаряги не соглашаешься. У меня нет времени болтать с тобой. Мы потеряли связь с одним нашим, потому что нас продержат не успел прочитать. И будь добр, накажи мне услугу. Ты меня достал со своей рации, так что иди-ка займись чем-нибудь полезным. Мы тут в башне не терпим людей, дармоедов. Эй, неправда. Я не нормально. Просто... босс. Короче, парень, о котором говорил, он 13 этажа. И с таким же успехом мог бы под завалом шахты. Жду тебя позже. Я не босс. Слишком молодой, помнишь? Я Рахим. Здесь заправляет Брэкен. Так, понятно. Рация. Зачем ему моя рация, если у него столько раций? Чё, куда обратно, что ли, идти? Я не ленивый. Поищите выжившего на 13 этаже. Это 19-й. Вообще-то показывает карты сюда. Так. Можешь это поговорить? Нет, нельзя. Да, местность тут, конечно, огромная. Так. К тебе? Where do you think you're going? 13-4. На 13 этаж, где вообще каждый архив. 13? Черт, это будет непросто. Но ведь мы должны право удалить все эти готы. Че? А, все, можно. Все что-то случится, мне кажется. Обычно таких моментов что-то случается. Ох, ё-ма. Господи, сколько ж тут полегло. Так, рация заиграла. Даже кто-то с нами пытается связаться. Это Крейн. Мы уже 80 часов ждем твоего доклада. Что случилось? Да, ты потерял рацию, с прикрытием все в порядке, но пока я не связался с лидером башни, мне не доверяют. Пытаюсь писаться. Понятно. Крайне время дорога. Не забывай. Да, еще меня укусили. Симптомы фирша, люди вокруг говорят, что я заражен.
Тогда тебе стоит найти антисептик поскорее, или уже нашел? Помогите! Хотите, спасите кто-нибудь? Что за черт? Опа, лом. Так, видимо, не вперед, да? Быстрее, быстрее, быстрее. Сюда. На. Все, убил? Точно? Господи, ты в порядке? Я порезал руку. Ты отойди от него. Господи, ты ведь убил его? Проклятие. Это был мой брат. Хотел его увидеть, вот спустился. Тихо, тихо, все в порядке. Я вызову скорую. Или что там потом? Рахим, это Крейн. Я весь раз уже слушаю, тому человеку сильно досталось, когда он пытался спастись от зомби. О, черт, 31-й. Ты пошел за Марком? Как там внизу? Безопасно? Сейчас вполне. Ладно, будь там. Послал за тобой Лену. Ленка. Лена сейчас придет ко мне. Так, позаботься о Марке. Че надо? Не дергайся. Лена придет минус на минуту. Марлю. Найди Марлю. Или Марлю, я не знаю, эксперт. Пропитай Марлю спиртом и останови кровь. Поторопись. Успокойся, ладно? Я скоро вернусь. Так, отнеси Марлю и что-то еще. Так, найдите Марлю спирт, чтобы сделать аптечку. Понятно, началось первое. Так, изолента. Включите что? Что вообще? Чувство выживания. Нажмите Q. Опа. Значит, что-то есть. Откройте. Так, металлические детали. Хорошо. Блин, что есть? Да, что-то в комнатке есть. Комната закрыта. Блин, что есть? Да-да-да. Нет, ничего нет. Надо сюда. Тут что-то. Силовой кабель. Так, ладно, в эту комнатку пошли. Изолента. Что это? Гвозди. Еще что есть? В холодильнике что-то есть. Пиво? Алкоголь. Окей. Так, в этой комнатке что-то. Ну тут, наверное, будет зомби. Нет, она закрыта. Так, все, все посмотрели, больше ничего нету. Так, пошли дальше. Так, пока... Вот, что тут есть? Гвоздики, гвоздики. Так, тут все чисто. В этой двери. Опа, открыто. Интересно. Что-то фиолетовое. Так, вон за стенкой. О, медикаменты. О, Марла. Так, погоди. А, закройте. Давай. Тут что-то есть. Электроника. Детали чего-то там. Так, в шкафу что-то есть. Так, в шкафу ничего. В холодильнике. Банка. И стенка. Все? Да. Соберите все. Так, соберите, чтобы нажать Ай. Так, а дальше что? Чертежи? Аптечка. Создать. Аптечка создается с помощью алкоголя и марли. Это гениально. Так, все, пошлите к нему. Так, тут ничего? Нету? Ага, есть. Изолента. Гвозди. Фонарик. Возьми. Нет, не будешь. Ладно. На, держи аптечку. Так я вроде аптечку создал, а не минут. Лен, как это, сильное кровотечение? Дай я посмотрю. Марли и спирт, значит, просто, но эффективно. Здесь? А, так, я читал уже. Ладно, спасибо. Теперь я по нему позабочусь.
Все, можно обратно на 18-й. Опа. Ты кто у нас такой? Поговорите с Рахимом. Так, значит, мне... Обратно. Эй, трансферный полк для новичка. Похоже, я ошибался. Алло, открой. Обратно. Отлично, тогда иди ко мне. Надо обсудить, что ты будешь делать здесь. Как идти-то? Серьезно, он открылся? Надо было просто поговорить немножко. Ладно, поднимаемся наверх. Тут уже все безопасно. Так, давай тут сразу посмотрим, может что-нибудь есть, что можем взять. Так, ищем. Нет, тут вообще пусто. Нет, тут что-то есть. Оранжевое. Угу. Так, все, заходим к нему обратно. Закрылся. Вот дверку, чтобы никто не подслушивал. Туалет нельзя. Что-нибудь туалет нельзя. Так, мы с ним уже вроде видели. Твой человек спасен. Пару косяков. Что-нибудь еще? Так, дай подумать. Рахим? Рахим, ты в курсе, что хейтер как не раз несколько, а чтобы опять запасно? Амар сказал, что ты надувал про гнездо взрывчаткой. Спросил? Что, взрывчатка? Нет, я не говорил. Ой, не надо. Не умеешь ты врать. Все. Я знаю, что делаю. Да? Но бессмертная, значит. Ты не моя мамочка. Нет, конечно. Наша мама умерла, поэтому будь добр, поласковый, ладно? Все же я твоя единственная родня. Особенно после смерти Амира. Или Амира. Ты Джейд, да? Да. Кстати, поглядите за все, что ты для меня сделал. И мне жаль, что Амир. Жизнь обязан. Да, обязан. Хорошо, платить. Береги моего брата недолго от него самого. Никакой взрывчатки, Рахим. Поговорите с Рахимом. Давай, че. Так. Так, ну что, хватит. Теперь я могу увидеть Брекина. Сперва переоденься. Чистые вещи у тебя в комнате. Тебе содержалось четвертую. Чем тебе вопреки нравится? Он не пойдет на дорогу, которая вот что предлагает Брекин. Переоденешься, скажи. Так, у тебя тут что-нибудь есть? Понял, ты у нас бомжик. У тебя ничего нету. Так, нам получается... Садим на четвертый, наша комната. А, мы тут были или нет? Ладно, куда там? Подсказка этого, что они здесь вы можете переодеваться, а также оставлять на хранение любые предметы. По мере повышения уровня выжимаемости будете получать доступ к новой одежде. Эти костюмы загружаются самым контент-стандартом после завершения пролога. Понятно. Переодеться. Чистая одежда. Окей, так. Переоденься. Рахим, я готов к 12 Брекинам. Не так быстро. Никто за тебя работать не будет. Ладно, посоветуй наш организм. Так что иди как в зал. В зал? Ты о чем? Это наверх этажа. Пара пролетов отсюда. Так, ну это значит там на лифт. Нет, не на лифт. Нам сюда? Что? Хочу сюда показывать. А, тут этот стоял. Еще выше. Так, да, это. Посмотрим. Может, тут вещички есть. Здорово, пацанчики. У нас ничего интересного не завалялось. Короче, ладно. Я буду обыскивать людей. Просто побегу сюда. Рахим, я тебя не вижу. Ты где? Рядом. Паркур, я понял. Стой с Рахимом на крыше башни. Ничего ты ждешь, иди сюда. Стал паркуром. Кнопка пробела может превращаться в РЦКА. Кнопка прыжка пробела может быть... Посмотрите на выступ и удержите кнопку прыжка пробела, чтобы уходить за него. Это
Действие доступно при ходьбе, беге, прыжках или падении. Понял. Так, направо. Наверх. Прикольно. Сердце точно понравится. Крайне. На кран? Или что? Да, на кран. А как? А, он. Побежали. Бежим, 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 бежим. Валдом стоит. Что за боксерка? Давай. Ну вот, это наш зал. Начнем сначала. Тебе надо научиться бегать. Что значит научиться бегать? Просто делай, что я говорю. Так, прыгай в самый низ. Меня, да. Без пяса, даже убьюсь. Ну ты слабак. Ты же это не серьезно? Смотри. Ага. Боже, лежи. Ну как, классно, я тебя наковал. Что, что ты не понимаешь? Давай, это прыгай уже сюда. Боже, милостивый. Так, тут вообще ничего нету. Может, это оружка? Нету. Ладно, прыгаем. Твою мать, твою мать. Ага, захватывай дух, да? Смотри, не, не перегорим, еще не все. Чтобы выжить снаружи, честь пользуется преимуществом местности. Не такие обычно лезут, не важно, чтобы счет местности, это плюс тебе. Я тебе подготовил пару типичных ситуаций. Посмотрим, как ты справишься. Чем так быстро убежал уже? Так, на цепаре гнуться, на пробел перепрыгнуть. Тут что, просто наверх? Тут что? А, понял. Сверху, да? Неплохо для новичка. Вверх. Ну, поднимись ты же. Так, тут уже нормально паркур начался, да? Ты куда? Чё? А. Так, вот сюда. Сюда. Так, смотрим на выступ с помощью мышки, потом держивые пробел, чтобы скатиться за выступ. Опа, есть. И выше, еще выше. В пробел. Как дальше? Отлично. А теперь реальный спринт. Беги обратно к рану, старайся использовать все, что подвернется под руку. Окей, поехали. Так. И куда? Ага, понял. Сюда. Сюда. Быстренько, быстренько. Куда? Так, сюда. Прыжок, ухватываемся. Угу. Так, прыжок. Хватиться. Ладно, довольно, давай, природный талант. Или так, или ты раньше занимался, бегал, признавайся. Да нет, разве что кросс в школе. Тогда ты точно самородок, не встречал ничего подобного. Все, вернитесь в башню. А как? А, сюда вниз. Нет, не вниз. Куда? Так, если мы были тут, то значит не надо, возможно, на кран. Нет, ладно, побежали обратным путем. Или, блин, как мне вернуться? Мне надо все-таки туда было.
Наверное, все-таки туда было надо. Так, ладно, поползли. Прыжок. Ухватиться. Побежали. Прыгнули. Схватились. Побежали. Так, как он вернулся? Не, реально. Здесь его держится пробел. Да я знаю. Где я? Я вернулся. Где? Я не понимаю. Все-таки обратно? Нет, ну... Карта есть? Карта недоступна, понял. Мне кажется, мне как-то даже на вышку попасть. Тут нет ничего, чтобы забраться на нее. А где, если вот так вот? Заберись. Опа. Все, и по лестнице, все. Понятно теперь. А, еще выше. Еще выше как? Так, ну сюда вот. Все, тут вы уже знаете как. Сюда. Все, побежали. Что? Крейн? Крейн, не молчи. Что случилось? Что-то не так, Рахим. Что это со мной было? Рахим, what just happened to me? Вот черт, первый просек. Возвращайся назад. Так, побежали. А я не могу бегать, все, только идти могу. Офигенно. Я упал. Куча мусора, что-то там я не успел прочитать. Так, можешь что-нибудь найти тут? Налё, бежать можешь, а? Опа. Что тут есть? Подсумок какой-то. На карте вот нарисован. Что тут должно быть? Ну тут ничего нет. Ладно, допустим. Куда? Туда. Обратно. Возвращаемся обратно. Взбирайся. Давай. Так, тут какой-то подсумок лежит. Вот тут нет. Странно. Все, бежать могу. Я испугался, Рахим. Ну. Рахим, what the fuck was that? Рахим, что значит? Я что, обращаюсь? Надеюсь, что нет. Приступ означает, что ты заразился. И мой теперь зовет. Сходи к зелье. Она тебя смотрит. Может, антизин в колет. Только перед доктором поговори с клад. Кладочек он. Набери снаряги, а то без нее сразу башку отпустит. Окей. Так. Спустись на первый этаж, это рикси. Так, точно ничего нет. Вот какая-то сумка была какая-то. А, сумка, это же мое снаряжение. Моя одежда точно. Все, я вспомнил. Так, мы на этом? Да, мы на этом. Это вот тут вот. Моя сумка. Вот она, да. Все, я думал, что это такое. Так, спуститься на лифте. На первый этаж. На первый этаж. Значит, уже мы... Куда ты идем, опасно? Трущобы. Пробуждение. Right. Ладно, мне дали реальную работу. Теперь никто не больше не заподозрит, что я не тот. За кого себя выдаю, пока все идет нормально. А когда доктор Зерри избавит меня от приступов, станет еще лучше. Поехали. Что-то на первом этаже все как-то чисто слишком. Так, а есть что-нибудь у нас тут? Ты оружейник, не? Так, ладно, мне куда-то сюда.
Кладовщик. А, так ты новый разведчик. Рахим говорил по радио. Да, ты. Меня зовут Крейн. Я не собираюсь напрягать и запоминать твое имя. Сперва прожили пару деньков. Это себе. Офигенно. Палка. Кстати, в башне ходят слуги, что-то очередной халявщик пришел за едой. Я антизим. Иначе говоря, что тебя не слишком жалуют. Но не вини их. Это возвращается легко стать параноиком. А если кто-то еще все блокирует связь с внешним миром, атмосфера подозрительно только усугубляется. Все на народ, а на помощь ждать некого. Одна надежда на себя. Но стоит тебе принести мне или Спайку парочку грузов, и сразу видишь, как люди изменят себе мнение. Переломный момент, мастер. Я это учту. Что-нибудь еще? Я спешу. Хочешь заработать популярность? Попробуй помогать людям. Окажешь им пару услуг, сразу потянуться. Может, бабу найдешь, чтобы не скучать по ночам? Хо-хо-хо. Так. Водяная труба. Так, беру. Все. Ножка стола. Офигенное оружие. А можно мне вот пушку дать, а? Она же лучше. Так, ладно, мне куда-то сюда. Сюда? Нет. А куда? А, мне на первый этаж спуститься? Нет. Да, не сюда. Наверное, сюда спуститься все-таки. Да. Куда собрался, а? Ладно, новичок, береги себя. Нас так уже слишком мало. Ё-моё, что так лагает. О-о-о. Так, ну тут понижать. А как текстурки понизить? Картине, листва, зачем мне это? Это всё не надо. Сглаживание, шевелонка, глубина резкости. Так, ладно. Все. Давайте тут мы на сегодня установимся. Пошли обучение, первую штуку. Вышли на улицу. Ладно, давайте зачитаем. Чё ж ты, Крейн, просит идти вперед, нет времени глазать по сторонам. И постарайся не шуметь, там слишком звуки привлекают, это мерзость. Все. Всем спасибо за просмотр. Возвращение спустя 9 месяцев. Первая серия под Dying Light, скоро выйдет еще одна. Так что ожидайте. Все, всем спасибо за просмотр, всем пока-пока.